Сейчас мы будем делать фейслифт. The regular one, it's not regular, it's a lifting, okay? But it's only to take away the wrinkles, to take away the forehead and everything, okay? Okay, and also we have this one, okay? That it actually reducing, it's 24 karat of gold, okay? That it's also reducing the pigmentation, the redness from the face. Okay? Убирает краснотуз. We'll do this one and that one too. Okay? So in your situation, because also you get some head spots after pregnant. Смотрит на Светлану, говорит, что мы сейчас будем делать с своим лицом. So this one is really better for you, because you don't have too many wrinkles. И вот этот, говорит он, для твоего конкретного лица лучше. How long I should keep this on? Basically, it's supposed to sit on your face at least 30 minutes, but we leave it now for a few minutes, 7 minutes, whatever you want, okay? Полчаса бы надо на лице держать, но мы бы несколько минут подержим. Да. And then you just ой-ой-ой, прям такой, прям как желатинчик такой. How many times? 4 times. We not keep it here because we cannot put it on different faces. But when you do it, but how it should be recycled then? After you use it, what's going to happen to the mask? You put it back. You bring it back to the box. Uh-huh. And you bring it. You leave it in the frigidaire. It's called in English. Yes. In the frigidaire. You just leave it like that. Uh-huh. So then you do it like once a week. And how many times you can apply that one? 4 times. Each one of the mask, it's a full application. Okay, after 4 applications, what's going to happen? It just goes to garbage can? This one, yeah. But you have more. You have more than my masks inside. Uh-huh. Okay? How many of them in the box? You have 10 masks, okay? And how often do we you use do them? You do it in the first 3 months once a week. Uh-huh. And then like you do it any time that you see the lines coming back, you only in the beginning you do it 4 times to get the progressive result. Uh-huh. And after that you use it like every, you put the mask after 2 months and maybe one time to keep it. Okay. To maintain the okay, good. You also have for the eyes area, okay? Mm. You have it for the eyes too. Это для глаз. Okay? It's very good for dark circles. I'm using it sometimes. My genetic, but it's very good for people that have dark circles because they're not sleepy, not diabetic problem. Я даже говорить могу. Даже говорить могу. Ну правильно, оно так сделано, чтобы были губы. Так, and what is the retail for that stuff? For the box? It's a $3,500. $3,500 retail. Yeah, we sell it online, $3,500 here. Uh-huh. And how much is here? We sell it here at the shop for $2,200. Uh-huh. Here. This is what? $34.98, okay? This is the product. Where is the computer? Here. Now it's good, I will do for you the massage. You need to, it's good if your husband will massage when you do it on yourself. No problem with massage. I am sure, no problem, I know. Okay? It's good if you massage your skin all the time like that. So is it applicable to men too? Yes, yeah, so men too. Do you want to put it? Just joking. Oh, of course. У них тут еще есть какая-то мазюка, чтобы шею подтягивать. Я видел, тут сидела женщина, ее намазали, у нее действительно шея стянулась сильно. Кожа на шее. Okay. Я уже не могу говорить так.
Ну, Свет, ты выглядишь очень мило. Так я же, ты же в маске, я. В маске. Пожалуйста, пожалуйста. О, Боже. Света повернула на себя экранчик и посмотрела. А вы где? Вот ну, тебе идет. Если 10 штук, это по 4 раза. Использовать это почти на год раз. Надо это надолго хватит, да. На год. Но как бы не было, знаешь, прыщей потом, мне так как чувствуется кожа. Но как бы наоборот оно должно действовать, очищать. Ну, должно, да. у всех разное это самосприятие. Yeah, it's good, do it like that all the time, heal the fine myself. Now the reason that it's made gold inside, it's base of 24 karat of gold because the gold make the skin look younger. It's antioxidant. Do you remember when is the first time? So now I'm concerned about gold being disposed in the garbage can. I mean, that is my. I mean, it's hard to throw it away. Trust me. Okay, but it's a pigmentation. Can you retrieve the gold after that? Extract the gold out of the mask and then. Yeah. You can try to do with that necklace, I think so. I don't know. But I don't know if you can see, and sorry about my English, the concept of the mask, it's to wait until the skin absorbs the gold. So you can see in this area, yes. Because I'm massaging too much, there's a less gold in this area. You see what okay, I'm talking okay. About? Okay. No, no. Знаешь, там получается вот эта вот краска, которая золотая, ну это вещество. Да. Вот оно как бы выглядит как золото. Значит, оно должно туда впитаться. То есть, чем лучше впиталось, тем меньше его в маске осталось, тем меньше видно этого золота в самой маске. Оно мне сползает на рот все время. А в этом шишке? Сползает, да. Он с самого начала там был. Давай вот тебе повыше немножко. Золотая женщина, Света. Да. What I need from you to do, you have to massage it all the time, okay. All over. Okay, another 4 minutes. For the gold absorption skin. Yes. Да, чтобы золото впиталось. Действительно, в каких-то местах мы видим вот этого золотой краски поменьше. Yes, like that. Okay. Света, релакс. Есть визуальный эффект. А что ты можешь видеть сейчас под маской? Да? Ты же под маской не можешь видеть? Нет, но я вижу, что из маски уходят вот это вот золотые блесточки уходят. А, вот важно, что я остается. Я снаружи это вижу. Света, я тебя так намассирую, что все золото заберем. Мы там золото в маске не оставим. Но если дома держать полчаса, так уж, наверное, не надо массировать надо, полчаса. Надо, обязательно. Полчаса? Обязательно. Я тебя так не оставлю. А как же ты будешь тогда 10 раз использовать, 4 раза использовать? Ну, уже тем, что останется. Да нет, ну, тогда ничего не останется. Ну, что-нибудь всегда останется. Ну, я не знаю, нам нужна такая штука или нет. А? Нужно нам это или нет? Сейчас мы посмотрим на изменения в твоем лице.
Ты можешь тоже пройти такую процедуру? Я пока подожду. Ну вот у тебя глаза вот они лучше стали, а сейчас опять морщинка появилась. Да ты что? На одном глазу. Ну мы посмотрим. То есть оно надолго не действует. У нас люди смотрят, мы покажем весь процесс и весь результат. Мы честные блогеры, мы никого не обманываем, товаров не продаем. У тебя на лице что получилось, слышишь? Да. Что у тебя глаза, там где глаза, там натянутая кожа, потому что там стянута, а под этим появились морщинки. Окей. Yeah, it turns ordinary woman into pure gold woman. כן, הרי הם יודעים לעשות בדיקות דופק, אני לא. Сейчас надо уже снимешь и скажешь, ой, кто это? Да, так проснешься и скажет, а это кто? Да, это говорит, я, твоя жена. Да. В такой маске, когда женщина, ее надо звать Голда. Вообще у тебя странный видок получился с этим намазанным, потому что у тебя теперь вот здесь вот такие вот мешочки морщинки. Получается, что видок. Спасибо, Света, спасибо. Ты себя просто не видишь, поэтому на меня все больше. Давай я теперь тебя покажу, сколько можно меня снимать. Я тебя и сам покажу. Друзья, ну вот что она меня наговаривает? Вот я стою, вот как я есть перед вами, вот так и есть. Нет, так вот лучше, как вниз смотрю, у тебя тут вот мешочки, видишь, появляются морщинки. Такой же. Не знаю насчет мешочков, я показываю, что есть это, а наш зритель, он найдет, если есть дефект. Друзья, вот он момент истины. Как? Вот он момент истины. Света, я знаю, лицо хорошее. Тут тебя сейчас еще намажут чем-то. Такой баночки. So what is that? It's a collagen cream. It's come with that. Okay. Ну что, у меня и так немного морщин было, но подтянуто больше или нет? Ты знаешь, поскольку это не сразу вот так раз-два, то мне трудно сравнить. Но мы потом сравним. У нас же есть видео. Мы да. Посмотрим. Делаем стоп-кадр. Да. Это... Is it moisturizing or what? No, it's a collagen cream. A collagen, kind of no. It's not a moisturizer. No, collagen – это то, что находится под кожей, которое питает ее. А, питательный крем. Ну да, да. Чтобы она была больше. If you remember, if you know your skin, you can see here it was more darker than now. Mm-hmm. Okay, it's a brightening. You can see how it's reducing the lines. Well, it shines because it's wet. Yeah, but when it's observed. Ты хочешь тоже эту процедуру или нет? Нет, я на себя посмотрю пока. Ну, я не знаю, честно говоря. Я не вижу, чтобы она сильно потянулась. Я глаза вижу, стали лучше, да? А здесь я, честно говоря, не вижу особой разницы. А ты, по-моему, не то. Нет, подбородок не может быть, она сверху была. Ну, я не вижу какой-то особой разницы. Посмотри, посмотри в камеру. Ну, ты посвежее, конечно. Посвежее, но это не такой tremendous difference, чтобы... Я не знаю. Света, ты смотри. Она выглядит свеженьким, но после любого крема... Ну... В общем, друзья, те, кто смотрит нас... Те, кто нас смотрит, сами пусть решают. Он говорит, что, конечно, поскольку морщин особо не было, так и сколько не ожидалось.